Только коробку. Все остальное, оно было гнилое. Он горел дважды. Все выкинули и за пять месяцев сделали вот такой театр. Сделано отопление новое. Сделано кондиционирование воздуха. Сделан подогрев воздуха. Короче, с нуля. Наш губернатор. Депутаты наши постоянно посещают мероприятия. Место постоянное, пятый ряд, десятый, одиннадцатый место. Мы тоже очень счастливы, потому что благодаря нашему губернатору Евгению Филармония, Степановичу да? драматический театр сделана великолепная реконструкция. Видите, есть красота. Это же театр, Это правильно? Театр. Даже есть космонавты, гагаринцы, то есть. тогда была кадетская школа через пехотную школу артиллерийской штуки. Строить одни дороги, это, это, другие дороги, это, другие да, дороги это другие дороги. Они друг для девушка, в них было соревнование. Два крупнейших промышленника было сохранение. Сейчас еще у них аритонит, по ним же там крупный был. 2018 -го года была домовая Иоанна Богослова церковь, церковь, церковь. После был музей учебного заведения. Теперь мы это все дело восстанавливаем. Как президент восстановил историческую справедливость корпуса, воссоздал. Мы теперь делаем здесь церковь. Красота. Представляете, какое как чудо. Это, Финансирование. База позволяет финансирование Нет, я имею в виду предчета. то, что базовая составляющая, она позволяет, понятное дело. Чем больше мы посадим за парты в кадетской форме, тем больше мы людей отувится, оторвем от этих проблем. Настоящие военные, будущие, хорошие солдаты, офицеры Украины. Это очень приятно. находимся на главной арене 105 на 64. Это большое поле стандартного размера, которое возможно принимать и матчи первой лиги. У нас позволяет освещение 500 люксов для телекартинки по последних технологиях. Количество посадочных мест, больше тысячи мест мы специально сделали, чтобы допускать и все стандартно. В зале у нас предусмотренный э, открытый зал для самых маленьких потупительный период, они могут заниматься там. Комфортные раздевалки, душевые туалеты. Все это предусмотрено уже на высшем уровне. Также в настройке, которые мы сейчас делаем дополнительно, мы делаем фитнес-зал, пресс-центр для работы с тренером, для работы с гостями. У нас будет свой ну, маленький там музей и административный премьер платы С вами состыковать, привести какую-то команду Друзский, и сыграть дружеский, дружеский матч. матч, это, было, это было. было бы прекрасно. Поэтому я вот такую прикладную задачу вижу. Я переговорю, ваши ко координаты есть, мы будем знать, как действовать. Спасибо Успехов! Большое. Вам Друзья. всего доброго, прекрасного. Чтобы мяч хорошо летел. What are you saying?